Значит, початку, сначала было у нас... В Балаклее мы сейчас находились, посещали два, так сказать, предприятия. Один это Арсенал. Вот. Ознакомились с работой Арсенала. Главная задача наша стояла в том, чтобы посмотреть, как он прикрыт в случае теракта или нападений и вот, как организована служба пожаротушения и охраны данных объектов действительно очень важных а сейчас мы находимся на заводе который может производить производить ремонт БРДМов и другой техники И в связи с этим наш наш визит Потому что сейчас решается вопрос о загрузке данного предприятия с заказами Министерства обороны. И это даст возможность жителям той же Балаклеи опять возобновить работу данного завода в более полной мощности. Мы ничего не можем сказать о том, что это будет как бы загрузка на длительный период времени, но во всяком случае... Те боевые машины, которые они должны будут э, отремонтировать, и их уже ждут наши вооруженные силы, э, должен этот вопрос решиться буквально несколько дней, 4-5 дней. Для того, чтобы этот вопрос не затягивался, мы его будем в Министерство обороны несколько активировать, педалировать эту ситуацию, чтобы про нас не забыли, ни про Харьковскую область, ни про... Балаклеевский район. Вот в связи с этим наш визит. Также хочу отметить, что с заказами будет обеспечен и завод имени Малышева, и другие заводы. Сейчас главная задача для меня, как главы администрации, это еще разобраться с нашим одним из флагманов Харьковской промышленности. Это с авиационным нашим заводом. Мы действительно имели, вы сами знаете, к сожалению, большую потерю транспортной авиации. И ее надо восполнять. И в связи с этим мы хотели бы, чтобы не только в Киеве, но и в Харькове размещались заказы на изготовление транспортной авиации для Министерства обороны и Министерства внутренних дел.